Вечер. Россия. Украина. Армическая область. Я из Кривого Рога. О чем пообщаемся? Ну, да, еще просто хотела. Когда хотела... война Надо закончится. закончится. Когда вас победим, тогда и закончится. Россия. Я вот сейчас зашла новости почитать с телефона. Залезла в Телеграм. Ваши российские военные.

Ну, закончится это, Закончите это. Зайдите на это сами, полностью на, раз, на, раз, на раз, В каком смысле? Ну, как-то где... От... раскройте свой ответ. По обе стороны это как? <связывается> ну, вы знаете, у нас... <связывается> это мое такое мнение, конечно. Смотрю новости, там всяких наших кучи, мы все послушаем, слушаем. Вот, мне кажется, это специально все это сделали. Специально свели нас, мы же славяне. Что вы славяне, что мы славяне. Вот, свели нас, для того, чтобы уничтожить нашу экономику полностью. Что у вас уничтожает, что у нас уничтожает. И мало сократить население. И мало хорошо, сократить население. Вот это, мне кажется, цель всего этого. Кто свел? А вот глобалисты, которые над национальными какие-то структуры стоят, в воде, в воде, не все вот эти вот... Ну, эти самые. И я так думаю. Америка? И это как есть... Ну, Америка, там же Новая Британия, там же где никто от нас видит. Что вы или, что колония, что мы колония, колония. Какая, какая разница? Что вы, вы колония, колония? Что, что мы колония? Мы а колония? вы чья колония? Китая? Нет. Ну, мы сейчас заигрываем с Китаем, конечно. А что вы думаете? Мы живем так, как в Европе живут или в Америке живут. Конечно, мы в разы хуже живем. Ну, правда же? Вы, да. А вы думаете, лучше живете? Да. Давайте я вам предложу формулу мира между нашими государствами. Давайте рассмотрим на примере нас с вами. Сначала в дом или квартиру, где вы живете, прилетает ракета. Если вы выживаете, тогда мы с вами начинаем переговоры. И я вам говорю, давайте дружить. А у вас дома нет. Что вы мне скажете? Так, Это единственное условие договора с вами. Ка, каждое слово. Дякую, Бубочка. Донат был. Знаете, видите, это прежде чем, мне кажется, начать войну вот эту, вот, вот наши, что с кем-то договаривались, да, наверное, какие-то какие вели переговоры. Вот не просто так, так же Путин взял и начал Америку. Наверное, как-то а как должны были позаботиться о вашем населении. А где наверное, Путин Америку? Мир... Подождите, когда это было? Ой, ну вы знаете, наши, Ой, вы знаете, вы знаете, только смотрите вот все это, что происходит именно сейчас, что сейчас. Ну до этого тоже что-то было. А до что было? Какие-то какие события происходили. Ну я не в курсе, как расскажите был... мне, что в вашем понимании, что э -э, обстреливали Америку, что не Америку. Ну, при... Украину, ну, прежде чем Это были какие-то договоренности, какие-то были терки, не просто так взял Путин и начал обстреливать вашу Украину, просто так, так же. Но ничего не бывает, ну ничего не бывает. Ничего не не бывает, ничего не бывает да, не да, бывает, у, у него есть цели. О, ну, я не знаю. Конечно, конечно, вы знаете, вам тяжело, вам я вас очень, конечно, понимаю. Нет, можно... э -э как бы вы ни пытались, вы меня не поймете пока война не придет в ваш дом. И то не факт, что вы меня поймете. Вот Белгород и Белгородская область что-то до сих пор не могут понять украинцев. Курская область не понимает, Воронежская область не понимает. Вы нас никогда не поймете. Путин ей лицо. Бандера, дякуємо за донат. Дякуємо, бубочко. Класний нік. Батько наш. Степан Андрійович, знаєте такого? Степан Андрійович Бандера. <Main -thru> uh, один із. У нас їх много. А ваші тільки Бандеру і знають. І я вам так хочу сказати. И благодаря россиянам в том числе Бандера сейчас опять популярный. Почему Коновальца не вспоминаете? Шухевича почему не вспоминаете? Как ваше народ из жалко, Вы знаете, я когда-то училась в Варшаловате. Это был тогда Варшаловат. Варшаловат, сейчас Луганская. Какая, какая была страна, страна хорошая? Как это все случилось, я могу представить? О, я могу И вам будет. рассказать, как это все случилось. А. Ваш Путин, царь всей Российской Федерации. Чтобы продлить срок своего э, царювания, я не знаю, как это перевести на русский, даже не буду утруждаться, решил задеять очередную войну и напал на Украину с 2014 года. В 22-м ему захотелось еще больше напасть. Он напал. Путин полномасштабно напал на Украину в 22 году. Россияне это все поддерживали и поддерживают. Очень много лет. Потому что если бы это была война одного человека, то как-то бы решилось все по-другому. А так весь, все ваши народы, этносы и национальности, которые проживают на территории Российской Федерации и за ее границами, тоже поддерживают войну. И то, что Путин напал на Украину. Ну, не прям сам Путин, российские военные. Войска ввел. Как-то вот так. Потому что Россияне не могут жить без войны, как показывает история Российской Федерации. Вы в курсе, сколько войн развязала и продолжает вести Российская Федерация? Знаете, я слышу, я, конечно, понимаю, что... Чечня, Афганистан, Сирия, Грузия, Приднестровье, Украина. Это не пропаганда. Это ваша реальность. И, к сожалению, и наша тоже теперь. Поэтому я повторяю вопрос еще раз. Хотя нет, тут, наверное, нет смысла. Я тебе так скажу. Перейду на украинскую мову. И мне абсолютно все одно, Разумеешь, ты меня чини. Я бажаю, щоб де ти там живеш, твій населений пункт став Авдіївкою, Став Маріуполем, Став Рубіжним, Сєвєродонецьком, Лісичанськом, Бахмутом. Щоб ось так, як, як наші оці міста виглядав твій населений пункт, а потім я прийду до тебе. В дім, якщо він в тебе залишиться, і скажу тобі: давай миритися. Ви нас ніколи не зрозумієте. Ми вас ніколи не пробачимо. І в сухому залишку вам. І... Ти ще тут? Я щось не зрозуміла, тобі кажу? Ти не почула? Ти мене погано чуєш? Я навіть собі мікрофон купила, щоб ви мене чули нормально. Ти ж знаєш, куди тобі йти, чи тобі показати дорогу? Ясно. Все ясно. Ой, за моя. все ясно. Все з тобою ясно. Ой, я думаю, думаю. Думаю, думаю. Що, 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 що. Ну, ти ще не пішла? Ну йди. Що таке? Що таке? Мене гучність на 100% накручена на мікрофоні. На 100%. Добре. Міняю тактику.